Ну что к вам спешит, гремит? Итак, спешит, стучит. Стабильность. Наконец-то поймете, где вам хорошо, что пора уже сесть, ни о чем не думать и делать какие-то планы. Гремит вашу жизнь. Ух, кого-то отсечете, выметите из своей жизни. А может быть, какой-то молодой человечек, который хочет проявиться со своими страстями к вам, уже прям гремит, гремит, а вам кричит о себе, напоминает. Дверь отворяет. Ну, сам мужчина. Может быть, не тот молодой озорной, а именно мужчина. Мужчина, который придет к вам со своей любовью. Важный мужчина, любимый человечек, либо в будущем любимый. И что за дверь вас ожидает? А за дверью у вас какое-то судьбоносное решение. Прям буквально что-то в вашу жизнь стремительно рвется, какое-то необычное, очень важное, действительно судьбоносное, касается удачи. Вам уже должно повезти, вы должны это понимать и принимать, потому что на вашем пороге и мужчина, и счастье, и какие-то подарки, какие-то интересные, радостные события. Что было в недавнем прошлом? Друг, возможно, друг проявился не так, как вы хотели, но он был в вашем прошлом, приходил к вам со своей любовью, с преданностью, с верностью, но это в прошлом. Вы его оставили, возможно, оставили друзей позади и идете на новый уровень. Что будет? Будут небольшие препятствия в вашей жизни, но вы должны понимать, что бы ни случалось, разговаривайте, общайтесь, разговаривайте, не стойте на месте, не вводите в запутанные ситуации никакие истории. Дело ваше кончится какими-то изменениями, переменами, возможно, встреча с семьей. Но здесь просто изменения, перемены, которые куда-то направляют вас в какую-то жизнь. И сердечко ваше успокоится. Движение не таким быстрым и скорым, но, возможно, поездка предстоит. Может быть, что-то сдвинется с места. Поймете, куда идти, куда двигаться. И давайте посмотрим, что нужно сейчас отпустить. Отпустить хитрых людей, которые лезут в вашу жизнь, притворяются добрыми, хорошими. На самом деле они все вам завидуют. И принять срочно, как совет, что в вашей жизни все налаживается, благородство.